с собой денег мало. Давай. Батя спрашивает, что тебе подарить? Я говорю, лебедку. Мама спрашивала. Да, мама спрашивает, я говорю, лебедку. И ладно, так все. Батя стоит такой вчера с конвертом, раз, а на конверте написано, на домкрат. Я говорю, как на домкрат ты на лебедку договариваешь? Просто батя, видимо, посмотрел, сколько лебедка стоит. Батя, Что, 20-ка?